Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Сан Саныч Богомолов и менеджер Станислав. И сегодня у нас необычный выпуск «Под стук колес», где мы поедим очень вкусную еду и расскажем о теме, которую вы очень давно просили. Как же правильно общаться, культура общения в России, как правильно говорить, не перебивая друг друга, уважая, понимая. Не, может быть, и другие еще какие-то темы обсудим. Ну, начнем мы с этого. Начнем мы с этого. Стас, что у нас сегодня в меню? Давай-ка посмотрим. Давай. Ой. Вот они, яички вареные пошли. Обязательно, без них никакое путешествие не будет домашним. У нас сегодня по-домашнему очень. Мы сегодня решили не идти вообще ни в какой вагон-ресторан. Взяли на вокзале курицу. Хлебушек есть куда положить? Хлебушек? Давай вот сюда вот. Хлеб обязательно. Потому что я взял сало офигительного. Эх, Стас, обидно. Она была с такой корочкой. С корочкой была. Ох, сало. Смотри, ох. Дома нарезал, чтобы здесь не напрягаться. Курица была, говорю, друзья, она была с такой корочкой. И она запрела немного, пока доехала. Вообще, если честно, припотела. Да, это ни на вокзале, я это сам приготовил. У нас просто со Стасом давно была мысля снять в вагоне-ресторане вот такой небольшой натюрмортик, как вот раньше в поездах ездили, да, что ели, что с собой брали. Это еще не все, Стас. Бонус. О, Саныч. Всегда такое было? Ну, брали, да? Доширак, да, такой вот. К чему бы притронуться? К чему бы притронуться? Стас, я, пожалуй, начну. Единственное, что мы забыли, друзья, это газету. Всегда все люди, которые ездят в путешествие, газета должна быть. Без газеты, в принципе, никуда. Она же и стол, она же и скатерть, Саныч, все намного проще. Да, вот это, кстати, сюда можно. Да, под очистки. Под очистки, да, под шелуху от яиц, вот это вот все. Ну, где-то еще был один пакет. Здесь можно нарезать помидорчики. Друзья, у меня сегодня для вас необычный и вкусный рецепт дальневосточного минтая с медом и горчицей. Порезали наш дальневосточный минтай, а теперь давайте приготовим нашу медово-горчичную приправу. Берем 1 ложку горчицы, не жалеем вот этой, вот так вот. Кто любит поострее, можно побольше. Далее 2 столовые ложки меда. И самый главный ингредиент — это половина сока лимона. Теперь это все дело перемешиваем хорошенечко. Это сочетание придаст нашему блюду неповторимый сладко-пикантный вкус. Так, а теперь давайте обваляем наши кусочки минтая в этой приправе. Ну вот, я заливаю все это дело, чтобы равномерно все покрылось. Ах, какая вкуснятина, друзья, вы бы знали. Все, сейчас перемешаем. А теперь, друзья, добавляем на сковороду 2-3 ложки оливкового масла, разогреваем и обжариваем наше филе минтая до золотистой корочки. Дальневосточный минтай питает мозг и улучшает зрение, регулирует уровень сахара в крови, улучшает качество кожи, укрепляет кости, зубы, волосы и ногти. Так, друзья, посыпаем его зеленью. У меня укропчик с петрушечкой чуть-чуть и остатками лимона поливаем. Ну что, попробуем? Невероятно нежный вот этот вкус. Великолепный дальневосточный минтай с медом и горчицей, сочетающий в себе полезные свойства минтая, горчицы, меда и лимона. Друзья, попробуйте этот удивительный рецепт уже сегодня и порадуйте свой вкус и организм. Друзья, всем приятного аппетита! Дальневосточный минтай ищите в любых магазинах и супермаркетах. Друзья, подписывайтесь на соцсети дальневосточного минтая, там вы найдете много полезных рецептов. Ссылку оставлю в описании. Так начнем нашу тему, Сан Саныч. Почему мы решили сегодня ее развить? Потому что многие люди упрекают нас, и не беспочвенно, в том, что мы часто друг друга перебиваем, очень быстро говорим, очень много говорим. Да так и есть.
И мы хотим исправиться. Поэтому сегодня мы будем максимально показывать тактичный Не пример. только даже исправиться, мы же вообще эту тему развивали еще давно до этого. Тема была такая, друзья, что сейчас с приходом интернета культура вот этого интернет-общения как-то границы размылись у людей. Пишут в комментариях, типа, да увидел бы я тебя там, разбил бы Да, твою да, да. голову, описал бы лицо, ну, гадости всякие, да? Мы обсуждали это с Санычем. Раньше за такие слова был бы спрос. Конечно, всегда. Вот я когда рос во Владивостоке, Добрый вечер, уважаемые пассажиры. Наш поезд МС-2, следующий маршрутом Москва-Санкт-Петербург, отправится через 5 минут. Просьба пассажиров занять свои места, а провожающим покинуть вагоны. так вот, к чему это? Раньше слова как бы имели вес, да? Что, ну, если ты сказал что-то серьезное, и по голове могло прилететь. И когда потом какие-то разбор полетов был, во-первых, спрашивали, что ты сказал там ему. И тебе могли свои же по башке дать, если ты там... И не перебиваю, Саныч, скажу Я вижу, что аккуратно. ты... Это не только в интернетах. Это стало и везде. Будь ты А, тот же самый бар. ага. И бар, например, где как бы это уже положено так общаться. Ну, то есть это, ну, как бы понятно, там это прикол. Но сам факт, что сейчас это стало уже как бы нормой жизни такое общение. Ну и плюс сократился словарный запас. Слова ок, норм сейчас решают, в принципе, полжизни. Я сам, если честно, друзья, грешу. Ок, норм. Да, у меня ок, норм. И я даже иногда смотрю свои обзоры, они настолько сухими иногда становятся, что надо все-таки раскрывать больше, ну, Конечно. описывать эпитетами. Я всегда говорю, как, половина меню ты уже продал, или половина дома, или половина машины, там, не знаю, платья, там, все что угодно. Ты продал его уже словом. Это нежнейшее фуагра была выращена, гусиная печень была выращена на полях, которые взращивались Да-да. 1730-летними монахами, которые выращивали ее с помощью таких-то там культур, понимаешь, то есть как бы ты описал продукт, Красиво. и люди уже это купят, все, это уже люди купили. А как сейчас просто вот это ок-норм, как бы теряется культура речи, великий русский язык теряется, к сожалению. Согласен, коллега. Поэтому надо читать больше старых книг. Да. Станислав, как тебе цыпленок? Цыпленок нежнейший. Нежный, Я да? знал, что ты приготовишь. Это как надо. фермерский. Ты сколько примерно томил его? Мне интересно. 40 минут или меньше? Около Обычно часа. Я томлю 40 минут. Около часа. Это правильно. 40 минут он как бы будет готовый, но он не будет вот такой нежнейший. Да. Чуть побольше надо, он начинает прям уже растамливаться. Ну еще я люблю курицу на банке. Так это была на А банке. ты на банке, то тоже. Посмотри, Да. какое дупло. Просто баночка просто маленькая. Друзья, если будете гадости в комментариях писать, рано или поздно Чем занимался Саныч перед выездом? на банку сажал. Хочу сказать тебе огромную благодарность выразить Сальцо и жене твоей, которая привезла его Да, из да, да. Республики Беларуси. Да. Очень вкусное, настоящее сало. Вот не знаю, как раньше, как бы у меня взял вот так по-босяцки. Соль, правильно. Обязательно взять немножечко соли. Ох, Собственно, можно. у Станислава соль у тебя крупненькая, смотрю. Ну, у меня разная дома есть соль. Мелкая соль, просто там не очень понимаешь, как надо правильно ей солить. Вот здесь такое все солено. Так, это мы открыли. Давай-ка по яичку. Сало очень вкусное. Хочу Оно нежнейшее по поводу вообще, сала мягкое. сказать, он нежное и не пересоленое. Бывает сало ешь, оно очень дико соленое. Друзья, а вам вообще нравится вот такой поездной вайб? Формат. Формат, да, в поезде, когда мы сидим, обсуждаем. Мне кажется, вот это намного интереснее, чем мы сидим и обсуждаем, когда в вагоне Вагон-ресторан. ресторан. Мы уже были во всех вагонах-ресторанах, если честно. И в «Красной стреле» были, и в Мегаполисе были, и как он еще, второй, не «Красная стрела», Грант. и в «Гранде» были, Двухэтажки и были. в «Двухэтажке» были. И которые мы ехали с Волховстрой, как он? Мегаполис вроде, который идет на Арктика. Арктика, Мурманский. Мурманский, да. Вагон-ресторан это одно, а здесь другое. Но, кстати, в последний раз, когда мы ничего не снимали, потому что я ехал в хорошем состоянии уже с похода, нам что понравилось дико? Как будто вот именно
бабушка пожарила на даче картошку. Вот такой был еще прямо из-под ножа, вкусно. Все из-под ножа, ждать там долго, что-то минут 30-40, я не знаю, где они это доставали. Говорит, ну там осталась картошка, типа мы сейчас вам пожарим, типа нам просто приносят жареную картошку, там какое-то блюдо. Я говорю, а еще, нет, картошки Больше нет последняя блюда, была, да. да. Но реально было очень вкусно. То есть и все это сказали, не только я, все сказали, было от души. А были мы как-то раз снимали рай-дальнобойщика под стук колес, когда там такие названия изысканные были. Я детское меню там еще заказал, помнишь? Что-то ценники такие, порции. Названия были шикарные, а по факту ничего. А вот в Арктике было все просто. Жареная картошка с мясом, все, и дико вкусно. Брали в Арктике, брали селедочка с лучком, да. Мы отправляемся, друзья. Да, все, под стук Кстати, колес. вот он мегаполис. Кто-то вылез между вагонами. Путевой обходчик. Да, друзья, сейчас проблема такая, что я не говорю, кстати, что это у всех, в том числе общаюсь и с молодежью, у меня есть друзья из молодежи. Это не зависит от того, молод человек От или возраста стар. не зависит, Не зависит вообще никак. Есть молодежь, которая умеет общаться культурно, да, у них какой-то свой новый набор слов, всякие кринж, вайп там и так далее, но в целом они могут говорить культурно. Есть люди, которые моего поколения, 35 лет, и как бы они уже словарный запас сократили, он сократился до 50 слов, которые им хватает для сообщения в жизни, и все. Ну, помнишь, я недавно видео скидывал. Человек ехал на дороге. Ну, в крайней левой, да, в крайней левой нельзя медленно ехать, но бывает, что перед тобой кто-то медленно едет. И за ним чувак ехал, и куда-то опаздывал, потом он их нагнал, и окно открыл, и сразу начал им просто херами их крыть, не зная людей. Это почему все? Потому что он живет не в Америке. И не в 90-х. А в Америке стволы у всех? Безнаказанность. Конечно, там бы сразу вытащили. Да, вот у меня знакомый говорит в Америке, короче, он живет, у меня знакомый в Штатах, говорит, ну, он живет в таком штате, где носят, там есть в Штатах разные, есть, короче, ты должен открыто показывать, что у тебя есть оружие, только так можешь носить. А есть штаты, где ты можешь, типа, вот так вот спрятать в штаны. В машине ты можешь просто положить в бардачок. Ну, да. И говорит, нет, там люди лишний раз там где-то в магазине не хамят. Да, потому что... Представь, Саныч, я, конечно, не жил в 90-х, точнее, я в них жил, но мне было там типа 10 лет. Ну, не застал жести, если Не застал такого, жести, да. Я не был взрослым, как бы, слава богу, это все не застал. Но как бы тогда, если вот так кто-то начал бы просто дерзить, ну, самое лучшее это пулю в лоб бы сразу получил, а худшее это в багажнике в лес кататься, и все. Потому что просто люди сейчас уже как бы не готовы к такому. Думают, что как бы все вот так сейчас у нас действительно стало в этом плане лучше, все под камерами, как бы есть какое-то... Ну, плюс в этом есть, что стало лучше. Да, есть какой-то как бы, да, вот контроль государства, Да, действительно, как бы все это работает, но при этом потерялось зато чувство какого-то вот, чувство вообще как бы, ну, меры какой-то, да, то есть люди... Уважение. Могут люди обзываться, да, думают, да я ж типа его не ударил, можно, значит, там обзывать и так далее. Нужно тоже за это на самом деле наказывать. С работы Стасу звонят. Я думал, слушай, дико вкусные помидоры, ты где такие взял? Нежнейшие у себя в Щербинке, на рынке. Я почему сразу притопил. Прям узбекские какие-то или? Хорошие помидоры. Это, по-моему, Азербайджан помидоры. Вкуснота. Вот, друзья, поэтому как бы вес потерялся из-за того, что люди не чувствуют никакой ответственности за свои слова. Поэтому вес это потерялся свой. Ну, может быть, где-то, кстати говоря, может просто мы здесь, как бы в Москве, там все это под камерой, может где-нибудь в какой-нибудь дальней области, где нет слова камера. Скажешь такие слова где-то в магазине или на перекрестке, Да. может, тебя там А ночью тебе по башке дадут не знаем, битой. Да, может быть, все что угодно. Кстати, возможно. Возможно, такое, Возможно, да. Это да. мы говорим здесь, там Москва, Питер, крупные города, где действительно все под камерами, там все работает, система. А где в других городах, может быть, Ну нет. ты как? То есть, видишь, как бы заметь такую вещь, Саныч, то, что как бы одно вроде как бы и плюс, но оно же как бы становится и минусом. Вот То я есть тебе хочу к этому вопросу подвести. Ты как к этому относишься? И вы, друзья, как к этому относитесь? То, что вот сейчас идет цифровизация, чипивизация, все под контролем, большой брат за нами наблюдает. Как-то так прям плохо наблюдает. Наблюдает он за теми, кому ему надо наблюдать. А вот такие люди, которые ездят, беспредельничают, это таких много. Ну да. Единственный нюанс в том, сейчас вот смотрю, не буду говорить, где, как и кого. Одних поймали, Доброй других ночи, поймали. уважаемые пассажиры. Приветствую вас в поезде формирования Федеральной Слушай. пассажирской компании. Что расскажет? Федерального
пассажирская компания предлагает вам воспользоваться Похоже, это надолго, Саныч. перемещением вашего багажа. Придется на перебить. железной Да, дороге. друзья. Придется все-таки не вытерпеть и перебить нам. Иначе просто весь ролик вы будете слушать, Да. как мы Ну, едем. мы это слушали уже неоднократно. Просто знакомят с поездом, да. Да. Потом говорят, что сейчас она пройдет. Там, Что еще можно еду заказать в Да. Уфа и так далее. Так вот я к чему это все. Вроде бы как бы следят за всем, Но но базу не улавливают. То есть улавливают то, что нужно. То, что нужно как бы системе. А вот обычных людей, да, которые... Вот, а что системе? Ну, так вот, что я рассказывал. Я говорю, единственное правильно, что ловят, вот какие-то банды появились, кто-то еще, там, я смотрю, избивают людей, вот это вот все, как бы, их всех ловят, да, и всех наказывают за это. Это правильно, что их надо всех наказывать, конечно. Но их не становится меньше. Я сразу поражусь с аналогии с Китаем. Каждый год расстреливается сколько-то там тысяч чиновников. Я говорю, а почему каждый год? То есть, типа, те, которые новые приходят, Идут. они, типа, дальше, типа, Представляешь, под продолжают, страхом смерти всем этим продолжают. заниматься, все равно продолжают. как бы. видимо, да. То есть вот здесь точно так же люди, либо у них просто полностью нет мозгов вообще, либо они просто как бы за идею. Я уже тут не знаю, что здесь. Ну, люди до сих пор совершают какие-то преступления, знают, что они под За идею. камерами. Да, или вот вчера смотрел в Москве в метро, какой-то человек с ножом там начал на кого-то прыгать. Теперь ему грозит там срок тюремный за это. Ну, то есть у него либо просто отсутствие мозга, либо просто под какими-то веществами. Я уже не знаю. Тут два варианта может быть. Надо просто Сейчас как-то- осень, плюс вещества. Это да, это неадекватные люди. То есть я понимаю, да, там раньше кто-то куролесил, и я в всяких историях тоже бывал, там на нас нападали, и все было, и мы отбивались по-всякому. Но тогда не было никаких камер. Мы знали, Да. что мы убежали, Да. украли где-то там что-то из магазина, какую-нибудь колбасу там или коньяк, и все. И это все забылось, все это осталось так в летах истории. Сейчас даже жвачку уже, понимаете, ребенок украдет, уже может быть за это проблема. Поэтому надо, как бы, ну, действительно, надо включать мозг, надо приспосабливаться к текущим обстоятельствам, к нашему времени. Поэтому так. А люди многие как бы вот не смотрят на это. А как сейчас приспосабливаться? Ты сейчас полностью Жить в под законе. контролем. Ну да, правильно. жить в законе, жить правильно. Но сейчас вот эти все карты, кредиты там, везде вот пройди в метро, везде надо чип свой, след. Да, я скажу, Саныч, что тебя не перебивать. Да. Меня всегда добивают те люди, когда мы с Санычем начинаем снимать какой-нибудь райд или на почке или еще что-то, Ага. говорят, не снимайте нас! Да. Я говорю, да вы уже сегодня только 300 раз в день попали на камеры пешеходные, на камеру в метро на входе, на камеру на входе в этот магазин, в пятерочке только 10 или 20 камер стоит, на автокамеры везде. И люди говорят, не снимайте, мы боимся камер. Если кто захочет, друзья, за небольшую плату, там буквально 1000-2 рублей, через Телеграм, там специальные каналы, найдут на вас и ваш паспорт вывернут. Когда вы границу переходили вместе с фотографиями, ваш российский заграничный паспорт, где вы прописаны, где ваша машина паркуется по камерам. Я скажу то, что я лично находил за деньги. Вопрос денег, все решаемо. Что? Камеры видеонаблюдения в баре, конкретно, которые нельзя показывать, их можно показывать только специальным органам. Либо за Я 10. поднимал камеры, я поднимал эти камеры. И камеры наблюдения в подъезде. Это поднимали без специальных органов, точно так же наблюдение камер в подъезде. То есть все это решаемо. А ты не расскажешь, что произошло? Это простая абсолютная история была в баре, могу рассказать, а в подъезде там, ну, не моя история, просто я знаю, что там люди понимают. В баре у моего друга как бы украли телефон. Не буду говорить бар, думали, что украли. У друга лысого черепа, если он смотрит, он знает, кто это. Он бухой был и телефон он потерял. Нет, он ничего не потерял. Он просто, мы как раз были трезвые. Мы пришли в бар, взяли покушать, вышли на улицу, там подышать. Приходим, нет телефона. Мы просто в панике. Ну, как бы, что, как, благо я знаю этот бар, знаю там руководство и так далее, бармена. И говорю, надо камеры поднимать. Какая-то очень странная ситуация. Я говорю, что такое? Я говорю, вроде никого не было, вроде люди все адекватные. И мы, значит, поднимаем камеры, смотрим, такой сидит мужичок, пузатенький, лет 50. И хоп, такой берет телефон, смотрит, смотрел, опа, в карман, короче. Еще оценил, да, его? Он сидел с ним еще где-то полчаса, то есть как бы мой друг, он просто, ну как бы... Не нет, сбежал, да? Как бы нет, ну типа нет телефона и нет. И он вышел спокойно, выпил там еще пару коньяков, оплатил их по карте, то есть он уже был бы найден за 1 минуту. Да, то, что по своей карте платил. Конечно. И потом он уехал. Ну, мой друг в итоге звонит, никто трубку не берет. С утра, 8 утра звонок. Что это у меня в кармане? Откуда это у меня в кармане? А, этот мужчина? Да, и мой друг говорит, ну, ты попал, говорит, теперь. Либо 10 лет тюрьмы тебе, либо вези коньяк Рэми Мартин и 3000. Ну, ладно, в итоге договорились только на коньяк и доставка ему... Телефона. Да. Он не хотел его воровать, человек. Он бухой. Он вообще не понимал, и он случайно, короче, забрал. А мы как бы уже все, мы уже нашли, уже хотели вызывать Да, полицию, да. там что-то как, у нас украли телефон и так далее.
А человек этот как бы в баре не завсегдатый. Не завсегда. То есть кто был, говорят, мы его не видели здесь раньше. Что видите, друзья, И по нам вот как камерам. бы подняли камеры, да. по То есть камерам если всё бы как бы это решается. был бы действительно грабитель, его бы нашли. Да. Ну, в любом случае, органы бы сами запросили. Если хотели бы даже. найти, тоже не забывай такое Как бы слово. там не надо даже думать, это просто по своей карте Мгм. расплачиваться. Не наличка, а именно по карте. То есть там даже не надо думать, просто карта оформлена на человека, делается запрос, и человека Всё. найдут сразу. Поэтому сейчас в такой век надо быть просто осторожными, жить по правилам, и все. И радоваться жизни, что еще можно сказать. Согласен с Конечно, тобой? всегда можно хакнуть, лайфхакнуть систему, но это очень другая сложно. история, и не на Это другая камеру. история, не для вас, друзья. На самом деле есть просто простая история, абсолютно легальная. Просто уйти в аскеты, в горы. У меня один друг вообще ехал за границу, и там уходит в горы, то есть несколько недель там без телефонов, как бы ему пофиг. Вот он говорит, я могу легко без телефона. Я не могу, Я уже не могу, привык к этим не как- могу. Это как моя вторая рука, как продолжение. Ну, тем более это твой способ жизни, Как работы. люди спрашивают этого Илона Маска. Ой, Илон Маск, вы не боитесь, что скоро типа люди начнут тебя там себя типа с андроидами вместе соединять там? Он говорит, да вы уже себя соединили. Говорит, Сами. Сами. У вас Добровольно, в руке, говорит, говорит, просто в будущем потом сделается, что этот телефон уберется, где-нибудь тут у вас чип будет этого телефона. И все. А он говорит, сейчас вы уже что первым делом просыпаетесь, берете телефон, ложитесь спать, телефон, все проверяете, работаете, все у вас в телефоне. Это, Саныч, добровольная Добровольно, да. сдача всех своих данных и всего Конечно. остального. Это я еще тогда сказал людям, когда наступил там 2000, там, наверное, когда там контакт появился, где-то 5-й, наверное, 7-й год. Но Говорю, как вот так вот ВКонтакте вот эти вот все данные требуют, да, там, фамилия, имя, отчество, то есть как бы вас сразу же найдут, вы же там пишете данные, поэтому начали люди писать всякие там кошечка, там, Да-да-да-да. 33, как бы все, и вперед. А фишка-то была в том, это было начало того, как вы все свои данные сами полностью все загрузили, абсолютно добровольно, никто не заставлял вас. все фотки. Это даже было в кайф. Все свои фотки туда выложить и ждать лайков. А потом смотрит товарищ майор и говорит, ребят, хорошо вы отдыхаете. Конечно, все видят, все знают. Если надо будет копнуть, сейчас еще дальше идет. Сейчас все ваши покупки будут отслеживаться в интернете. И вот у тебя заработная плата, допустим, 75 тысяч рублей, а тебе потом прилетает с налоговой инспектор, спрашивает, а как ты купил телевизор за 150? Ты говоришь, ну подарили деньги, докажи там. И начинают уже, ты как бы на карандаше. Я думаю, Саныч, за 70 тысяч не будут тебе разматывать, иначе это Я так полстраны можно утрированно сказал. Нет, это к чему серьезную будут? сумму, да, если Нет, покупать Феррари, скорее зарплаты- всего, нет. Скорее всего, пару человек показательно, как я думаю, как будет. Пару Уже человек такое было. возьмут, размотают. Что такое было? А, было? Ну, кто блогер-то известный. Ну вот, чтобы Блинов, из тени, кто там, известный блогер, из тени, чтобы выходили люди. Конечно, люди так посмотрели, оп, начали с верхов, пойдут Да, потихоньку лучше вниз. платить налоги. Ну, ты сам понимаешь, Сан Саныч, будем честны, будем откровенны. Если каждого парикмахера, таксиста... Тюрем не хватит. Тюрем не хватит, потому что каждый парикмахер и таксист, это давай переводом. Да, давай 500 перевод, рублей, да. там, ну, конечно, парикмахер 500, там, другие суммы, там, 1000 идут, таксисту, там, а давай 1000 тебе накину. Он уже смотрит, оп, 1000 лишнее, откуда это тебе упало? И мне просто комплимент сделали, с комплимента налог. Да, заплатить. Все вот так вот. Стас, как тебе вообще вот этот поездной вайб? Осенний вайб, я очень люблю осень, мое любимое время года. Что лучше, поезд или самолет? Только поезд. Только В самолете нет души. Нет души, да. Хотя, если ты летишь в Тай с компанией в 6 человек... Ну да, не, мы берем вот такие ближние переезды А, по там соседним интересно. городам. Так мы с тобой же считали еще по времени. То есть Сапсан получается быстрее всего, потому что пока ты приедешь, ну, конечно, если ты живешь на там, площади 3 вокзалов, Не, мы не то есть про если ты живешь у аэропорта, может тебе это будет быстрее. А так из центра в центр это самый быстрый вариант. Не надо никаких залов ожидания, там багаж куда-то сдавать, потом еще ждать его полчаса. Так что вот. Подытожим рассказ Да. про культуру речи, друзья. Мы с Санычем постарались друг друга не перебивать. У нас практически это получилось. Ну, было тяжело, пару раз перебили. Не перебили, а по мелочи. По мелочи, слово. чуть-чуть, да, вставили. Друзья, вам желаю тоже культурно общаться, чтобы на вашем жизненном пути встречались только адекватные, культурные люди, да. Ну, мы не берем мат. Мат – это вообще нормально, в порядке вещей. Мы сами материмся, просто на видео мы не материмся, потому что он очень богатый, наш русский Самый язык. богатый мат в мире. Да, У нас да, больше да. всего есть там прилагательных. Ну, вот, склонений. допустим, вот слово, да, как вот, попробуй иностранцу, можно даже это не запикивать. Вот сейчас скажу, вот, допустим, попробуй иностранцу. Вот, сидим, да, пиздата. Это что значит? Пиздата. Хорошо. Хорошо. Произошел пиздец.
И как он поймет? Однокоренное слово, Да. значение совсем Да, разное. пиздец произошел. То же самое Да. и с Или другими говорит, словами. так, все, Стас, вставай, попиздили отсюда. Или пойдем попиздим. Попидем, попиздим, поговорим. Там от одного слова Да. и от других таких слов можно 1000 однокоренных слов Да, придумать. да. Это великий Все могучий русский по язык. интонации, да. Причем, кстати, во всем мире, я не понаслышке тебе говорю, люди знают русский мат. То есть это вот как мы знаем какие-то Да. западные слова, там бич, там и так Фак далее. там еще. Они знают все наши слова, все. Потому что знают, если где-то их ты услышал, где-то в темной подворотне в каком-то городе, лучше оттуда подать. Ну что, друзья, вот такой вот выпуск под стук колес, очень ламповый. Как раз колеса застучали. Да, застучали колеса, мы набираем ход. Сейчас пойдем помоем руки от жира, от вкусной курицы. Оператор наш сейчас покушает курочки. Будем чистить зубки и спать, потому что завтра в Питере очень У много. Стаса еще есть небольшая чекушка, но я не буду. А я думал, ты в кадр поставишь. Не, сейчас мы ее для сна выпьем. Друзья, все, всех обняли. Подписывайтесь на Станислава. Все ссылки в описании на него.